Всем привет! Наконец получил от китайских товарищей электрические разъемы. Разъемы герметичные. Выглядят они вот так, на 5 контактов. Влагозащищенные. Закручиваются плотно. С торцов гермоводы. То есть влага туда не попадет. А это значит, что сегодняшнее видео будет о том, как подключить вибромотор ИВ-98, используя режим реверса. Вот это и есть тот самый вибромотор. Болтики на крышке я уже открутил. Снимаем и видим вот такую вот историю там. Внутри лежит конденсатор. Все это, вся коробка залита какой-то прозрачной жижей такой, которая застыла, превратилась в резину. Конденсатор я уже с трудом вот так вот оторвал. Вот. На конденсаторе написано 23 микрофарада, 450 вольт. Это конденсатор не пусковой, а рабочий. Потому что у двигателя две обмотки. И вторая обмотка, она не пусковая. Она фазосдвигающая. Если бы она была пусковая, то вот здесь бы был конденсатор, ну, примерно 60 микрофарад, где-то так. Потому что двигатель 0,9 киловатта. А здесь всего 23 микрофарада. Этот конденсатор остается включенный постоянно при работе двигателя. То есть он не отключается после запуска. Вот вся проблема состоит в том, чтобы выдрать вот эту вот жижу, чтобы добраться до обмоток. Сейчас обмотки соединены. То есть выходит два провода фаза 0 и третий вот желто-зеленый, это заземление. А мне из двигателя нужно вывести 5 проводов. То есть два провода одна обмотка, два провода другая обмотка и 5 заземление. Ну, буду пытаться вот это все расковырять. Вот он, болтик заземления. Вот тут мы видим под вот этой, под конденсатором, вот эту самую жижу. То есть самому корпусу она как бы отделяется от корпуса. Вот к проводам она жестко тут приклеилась. Такая пакость. Слава богу, порвалась. Вот. Вот такая субстанция. Вот так вот откусил я
вот этот провод. Сейчас разберемся, кто откуда. Вот так вот. Фазой 0. Интересная схема. Я ожидал здесь другое увидеть. Вот, снял наконец-таки сетевой провод. Фаза 0, земля. Вот они, 4 конца. Сейчас нужно прозвонить, кто есть кто. 2 подключены к конденсатору. 23 микрофарада, 450 вольт. Освободил я все 4 конца. Конденсатор освободил. Без потерь не обошлось. Проводок вот нечаянно один перекусил. Ну, сейчас будем звонить. Я подозреваю, что придется двигатель разбирать. Потому что конденсатор был подключен вот сюда. То есть 2 обмотки соединены. По сути дела, это 3 провода, а не 4. То есть где-то внутри в двигателе 2 обмотки соединены своими концами вместе. Придется их разъединять и выводить провод вот сюда. Ну, сейчас принесу прибор, буду звонить. В клеммной коробке, как я и предполагал, не обнаружилось нужных выводов. Эти выводы внутри двигателя находятся. Пришлось разобрать двигатель, вскрыть обмотки. И что мы здесь видим? Вот наши провода, которые были в клеммной коробке. Вот они. То есть это не 2 провода, это фактически 1 провод. И от них отходит 1 двойная обмотка. Это одно соединение. Здесь мы видим провод, который был в клеммной коробке. От него отходит 3 провода. Скрутка, 3 провода. Еще 1 провод из клеммной коробки соединен с одиночным проводом. Это те провода, которые были в клеммной коробке. Теперь еще обнаружилась 1 скрутка, где 2 двойных провода скручены и спаяны. То есть здесь 4 провода в этой скрутке. Сейчас, порывшись на просторах интернета, обратившись на форум для обмотчиков двигателей, я извлек информацию о подключении обмоток между собой внутри двигателя. И теперь я имею представление, что, как и с чем соединено. Вывел я провода, необходимые в клеммную коробку. Мы видим 2 провода с красным кембриком. Это от рабочей обмотки. Провода с желтым кембриком – это от фазосдвигающей обмотки. Соответственно, у нас уже есть возможность вывести 5 проводов кабелем на улицу. Все это приходит вот в такой 5-штырьковый разъем. Остается только проверить, как это все работает. Дебалансы с двигателя я снял, чтобы не начало его колбасить во время проверки. На вал закрепил скотч, чтобы можно было наблюдать направление вращения. Итак, приступаем. Положение вперед. Пуск. Выключатель заблокирован. Переключить направление вращения в данном случае я не могу. Стоп.
Двигатель вращался по часовой стрелке. По часовой стрелке. Изменяем направление вращения. Пуск. Двигатель вращается против часовой стрелки. По часовой. Против часовой. Сейчас соберу двигатель, поставлю сюда дебалансы. Покажу, как оно это все регулируется. В следующем видео будет уже финальное испытание плиты, где будет показана работа плиты вперед-назад. С каждой стороны на валу есть шпонка, на которую сажаются дебалансы. Дебалансы с каждой стороны состоят из двух половинок. Первая половинка, вот эта, сажается на шпонку. У нее есть шпоночный паз. В этой половинке есть отверстие с резьбой под стяжной болт. Отверстие с резьбой. Также на валу есть проточка под стопорное кольцо. Вот есть стопорное такое кольцо. Надеваем стопорное кольцо, сажаем его в паз. Вот он на месте. Затем устанавливается вторая половинка дебаланса. В этой половинке мы видим три отверстия. Через них проходит стяжной болт. Если бы была возможность вот так закрепить дебалансы, отверстия здесь нет, не совпадает, то при вращении вибрации не происходило бы вообще. Как только мы начинаем грузы совмещать, вот так, здесь уже отверстие совмещается, появляется какая-то вибрация. Вот сюда болт ставим и затягиваем. Это будет первое положение. Если мы болт перебрасываем вот сюда, второе положение, вот сюда, это третье положение. То есть груза как бы смещаются по одну сторону от вала. Чтобы поставить дебалансы в четвертое положение, нужно снять этот груз, перевернуть, одеть и совместить с первым отверстием. Это уже будет четвертое положение. Вот так пятое положение. И вот так самая сильная возмущающая сила, шестое положение. Так груза находятся по одну сторону от вала. Точно такая конструкция с обратной стороны двигателя. Груза обязательно должны быть установлены. Если здесь в шестом, там в шестом. Тут в первом, значит там в первом. Нельзя ставить груза здесь в одном положении, там в другом. Я установлю дебалансы во второе положение. Первое и второе положение предполагают длительный режим работы. Третье, четвертое положение – кратковременный режим работы. То есть 6 минут плита работает, двигатель работает, 4 отдыхает. Пятое, шестое положение – 4 минуты двигатель работает, 6 минут отдыхает. Второе, вот сейчас стоит, это долговременный режим работы.